Первая глава книги пророка Михея. Слово Господне, которое было к Михею, Марасфитину, во время Иоафама, Ахаза и Езекии, царей иудейских, и которое открыто ему о Самарии и Иерусалиме. Слушайте все народы, внимай земля и все, что наполняет ее, да будет Господь Бог свидетелем против вас, Господь из святого храма Своего. Ибо вот Господь исходит от места своего, не зайдет и наступит на высоты земли, и горы растают под Ним, долины распадутся, как воск от огня, как воды, льющиеся с крутизны. Все это за нечестие Иакова, за грех дома Израилева. От кого нечестие Иакова, не от Самарии, ли? Кто устроил высоты в Иудеи? Не Иерусалим ли? Зато сделаю Самарию грудою развалин в поле, местом для разведения винограда, не зрину в долину камни ее и обнажу основание ее. Все истуканы ее будут разбиты, и все любодейные дары ее сожжены будут огнем, и всех идолов ее предам разрушению ибо из любодейных даров она устраивала их. За любодейные дары они и будут обращены. Об этом буду я плакать и рыдать, буду ходить, как ограбленный и обнаженный, выть, как шакалы, и плакать, как страусы. Потому что болезненно поражение ее дошло до Иуды, достигло даже до ворот народа моего, до Иерусалима не объявляйте об этом в Гефе, не плачьте там громко, но в селении Офра покрой себя пеплом. Переселяйся, переселяйтесь, жительницы Шафира, срамно обнаженные, не убежит и живущая в Цаане, плач в селении Цель не даст вам остановиться в нем. Горюет о своем добре жительница Марофы ибо сошло бедствие от Господа к воротам Иерусалима. Запрягай в колесницу быстрых, жительница Лахиса, ты — начало греха дщери Сионовой, ибо у тебя появились преступления Израиля. Посему ты посылать будешь дары в Маршеф Геф, но селения Ахзива будут обманом для царей Израилевых. Еще наследника приведу к тебе, жительница Мареша, он пройдет до Одоллама, славы Израиля. Сними с себя волосы, остригись, скорбя о нежно любимых сынах твоих, расширь из-за них лысину, как у линяющего орла, ибо они переселены будут от тебя». вторая глава книги пророка Михея. «Горе замышляющим беззаконие, и на ложах своих придумывающим злодеяния, которые совершают утром на рассвете, потому что есть в руках их сила. Пожелают полей, и берут их силою, домов, и отнимают их, обирают человека и его дом, мужа и его наследие». «Посему так, — говорит Господь, — вот я помышляю навести на этот род такое бедствие, которого вы не свергнете с вашей шеи и не будете ходить выпрямившись, ибо это время злое. В тот день произнесут о вас притчу и будут плакать горьким плачем и говорить, «Мы совершенно разорены, удел народа моего отдан другим, как возвратиться ко мне?» поля наши уже разделены и на племенникам. Посему не будет у тебя никого, кто бросил бы жребий для измерения в собрании перед Господом. Не пророчествуйте, пророки, не пророчествуйте им, чтобы не постигло вас бесчестие. О, называющийся домом Иакова, разве умалился дух Господень? Таковы ли действия его, Неблаготворны ли слова мои для того, кто поступает справедливо? Народ же, который был прежде меня, восстал, как враг, и вы отнимаете как верхнюю, так и нижнюю одежду проходящих мирно отвращающихся войны. Жен народа моего вы изгоняете из приятных домов их. У детей их вы навсегда отнимаете украшение мое. Встаньте и уходите! ибо страна эта не есть место покоя. За нечистоту она будет разорена, и при том жестоким разорением. Если бы какой-либо ветренник выдумал ложь и сказал, «Я буду проповедовать тебе о вине и то он и был бы угодным проповедником для этого народа. «Непременно соберу всего тебя, Яков», непременно соединю остатки Израиля, совокуплю их воедино, как овец в воссоре, как стадо в овечьем загоне. Зашумят они от многолюдства, перед ними пойдет стенарушитель, они сокрушат преграды, войдут сквозь ворота и выйдут ими, и царь их пойдет перед ними, а во главе их Господь. глава 3 книги пророка Михея. «И сказал я, слушайте главы Иакова и князья дома Израилева, не вам ли должно знать правду? А вы ненавидите доброе и любите злое, сдираете с них кожу их и плоть с костей их. Едите плоть народа моего и сдираете с них кожу их, а кости их ломаете и дробите как бы в горшок». И плоть, как бы в котел, и будут они взывать Господу, но Он не услышит их, и сокроет лицо свое от них на то время, как они злодействуют. Так говорит Господь на пророков, вводящих в заблуждение народ мой, который грызут зубами своими и проповедует мир, а кто ничего не кладет им в рот, против того объявляют войну. Посему ночь будет им место видения и тьма вместо предвещаний. Зайдет солнце над пророками, и потемнеет день над ними. Устыдятся прозорливцы, и посрамлены будут гадатели, и закроют уста свои все они, потому что не будет ответа от Бога. А я исполнен силы Духа Господня, правоты и твердости, чтобы высказать Иакову преступление его и Израилю, грех его. Слушайте же это главы дома Яковлева и князья дома Израилева, гнушающиеся правосудием и искривляющие все прямое, созидающие Сион кровью и Иерусалим неправдою. Главы его судят за подарки, и священники его учат за плату, и пророки его предвещают за деньги». А между тем опираются на Господа, говоря, не следили нас Господь, не постигнет нас беда. Посему за вас Сион распахан будет, как поле, и Иерусалим сделается грудой развалин, и гора дома сего будет лесистым холмом. Четвертая глава книги пророка Михея. «И будет в последние дни гора дома Господня поставлена будет во главу гор, и возвысится над холмами, и потекут к ней народы, и пойдут многие народы и скажут, «Придите, и взойдем на гору Господню и в дом Бога Яковлева, и Он научит нас путям Своим, и будем ходить по стезям Его» ибо от Сиона выйдет закон и слово Господне из Иерусалима. И будет он судить многие народы, и обличит многие племена в отдаленных странах, и перекуют они мечи свои на орала, и копья свои на серпы, не поднимет народ на народ меча, и не будут более учиться воевать. Но каждый будет сидеть под своей виноградной лозою и под своей смоковницей, и никто не будет устрашать их, ибо уста Господа Саваофа изрекли это. Ибо все народы ходят, каждый во имя своего Бога, а мы будем ходить во имя Господа Бога нашего во веки веков. В тот день, говорит Господь, соберу хромлющее и совокуплю разогнанное и тех, на кого я навел бедствие». И сделаю хромлющее остатком и далеко рассеянное сильным народом, и Господь будет царствовать над ними на горе Сионе от ныне и до века. А ты, башня стада, холм, дочери Сиона, к тебе придет, и возвратится прежнее владычество, царство к черям Иерусалима. Для чего же ты ныне так громко вопьешь? Разве нет у тебя царя? Или не стало у тебя советника, что тебя схватили муки, как рождающую? Страдай и мучься болями, черь Сиона, как рождающая, ибо ныне ты выйдешь из города и будешь жить в поле, и дойдешь до Вавилона, там будешь спасена, там искупит тебя Господь от в руки врагов твоих. А теперь собрались против тебя многие народы и говорят, да будет она осквернена» и да наглядится око наше на Сион. Но они не знают мыслей Господних и не разумеют совета Его, что Он собрал их, как снопы на гумно. Встань и молоти, черь Сиона, ибо я сделаю рог твой железным, и копыта твои сделаю медными, и сокрушишь многие народы, и посвятишь Господу стяжание их» и богатство их владыке всей земли. Книга пророка Михея, глава пятая. Теперь ополчись, черь полчищ, обложи нас осадою. Трость будут, тростью будут бить, полоните судью Израилева. И ты, Вифлеем, Ефрафа мал ли ты между тысячами иудинами? Из тебя произойдет мне тот, который должен быть владыкою в Израиле, и которого происхождение изначало от дней вечных. Поэтому наставит их до времени, доколе не родит, имеющие родить. Тогда возвратятся к сынам Израиля и оставшиеся братья их и станет он и будет пасти в силе Господней в величии имени Господа Бога своего, и они будут жить безопасно, ибо тогда он будет великим до краев земли, и будет он мир. Когда Ассур придет в нашу землю и вступит в наши чертоги, мы выставим против него семь пастырей и восемь князей. И будут они пасти землю Ассура мечом, и землю Немврода в самых воротах ее, и он то избавит от Ассура, когда тот придет в землю нашу, и когда вступит в пределы наши. И будет остаток Иакова среди многих народов как рассад Господа, как ливень на траве, и он не будет зависеть от человека и полагаться на снов Адамовых и будет остаток Иакова между народами среди многих племен, как лев среди зверей лесных, как скимен среди стада овец, который, когда выступит, то попирает и терзает, и никто не спасет от него. Поднимется рука твоя над врагами твоими, и все неприятели твои будут истреблены. И будет в тот день, говорит Господь, истреблю коней Твоих из среды Твоей, и уничтожу колесницы Твои, истреблю города в земле Твоей, и разрушу все укрепления Твои, исторгну чародеяние из руки Твоей, и гадающих по облакам не будет у Тебя. Истреблю истуканов Твоих, и кумиры из среды Твоей, и не будешь более поклоняться изделиям рук твоих. Искореню из среды твоей священные рощи твои, и разорю города твои, и совершу во гневе и негодовании мщение над народами, которые будут непослушны». Шестая глава книги пророка Михея. «Слушайте, что говорит Господь. Встань, судись перед горами, и холмы дослышат голос Твой. Слушайте, горы, суд Господень, и вы, твердые основы земли, ибо у Господа суд с народом Своим, и с Израилем он состязуется. Народ мой, что сделал я тебе, и чем отягчал тебя?» Отвечай мне, я вывел тебя из земли египетской и искупил тебя из дома рабства, и послал перед тобой Моисея, Аарона и Мариам. Народ мой, вспомни, что замышлял Валак, царь Моавицкий, и что отвечал ему Валаам, сын Виоров, и что происходило от Ситтима до Галгал чтобы познать тебе все праведные действия Господни. С чем предстать мне пред Господом, преклониться пред Богом Небесным? Предстать ли пред Ним со всесожжениями, с тельцами однолетними? Но можно ли угодить Господу тысячами овнов или несчетными потоками еле? Разве дам Ему первенца моего за преступление мое?» И плод чрева моего за грех души моей, О человек, сказано тебе, что добро и что, чего требует от Тебя Господь: действовать справедливо, любить дела милосердия и смиренно, мудро ходить перед Богом Твоим. Голос Господа взывает гор городу, и мудрость благоговеет пред именем Твоим. Слушайте, жезл, и того, кто поставил его. Не находятся ли и теперь в доме нечестивого сокровища нечестия и уменьшенная мера отвратительная? Могу ли я быть чистым с весами неверными и с обманчивыми гирями в суме? Так как богачи его исполнены неправды, и жители его говорят ложь, и язык их есть обман в устах их, то и я неисцельно поражу тебя опустошением за грехи твои. Ты будешь есть и не будешь сыт. Пустота будет внутри тебя. Будешь хранить, но не убережешь. А что сбережешь, то придам мечу. Будешь сеять, а жать не будешь. Будешь давить оливки и не будешь умощаться елеем выжмешь виноградный сок, а вина пить не будешь. Сохранились у вас обычаи Амврия и все дела дома Ахавова, и вы поступаете по советам их, и предам тебя опустошению, и жителей твоих по и вы понесете поругание народа моего». Глава седьмая книги Пророка Михея Горе мне, ибо со мною теперь, как по собирании летних плодов, как по уборке винограда, ни одной ягоды для еды, ни спелого плода, которого желает душа моя, не стало милосердных на земле, нет правдивых между людьми, все строят ковы, чтобы проливать кровь. Каждый ставит брату своему сеть. Руки их обращены к тому, чтобы уметь делать зло. Начальник требует подарков, и судья судит за взятки, а вельможи высказывает злые хотения души своей и извращают дело. Лучший из них, как терн, и справедливый, хуже колючей изгороди. День провозвестников твоих, посещение твое наступает, ныне постигнет их смятение. Не верьте другу, не полагайтесь на приятеля. От на лоне твоем стереги двери уст твоих. Ибо сын позорит отца, дочь восстает против матери, невестка против свекрови своей, враги человеку домашнее его, а я буду взирать на Господа, уповать на Бога спасения моего, Бог мой услышит меня. Не радуйся ради меня, неприятельница моя, хотя я упал, но встану, хотя я во мраке, но Господь свет для меня. Гнев Господень я буду нести, потому что согрешил перед Ним. Доколе да он не решит дело моего и не совершит суда надо мною, тогда он выведет меня на свет, и я увижу правду его. И увидит эта неприятельница моя и стыд покроет ее, говорившую мне, где Господь, Бог твой? Насмотрятся на нее глаза мои, как она будет попираема подобно грязи на улицах. В день сооружения стен твоих, в этот день, отдалиться определение. В тот день придут к тебе из Ассирии и городов египетских, и от Египта до реки Ефрата, и от моря до моря, и от горы до горы. А земля-то будет пустынею за вину жителей ее, за плоды деяний их. Паси народ твой жезлом твоим, овец наследие твоего» обитающих уединенно в лесу среди кормила, да пасутся они на Васане и Галааде, как в одни древние, как в одни исхода твоего из земли египетской явлю ему дивные дела. Увидят это народы и устыдятся при всем могуществе своем, положат руку на уста, уши их сделаются глухими, будут лизать прах, как змея, как черви земные выползут они из укреплений своих. Устрашаться Господа Бога нашего и убояться Тебя. Кто Бог, как Ты, прощающий беззаконие и не вменяющий преступление остатку наследия Твоего? Не вечно гневается Он, потому что любит миловать. Он опять умилосердится над нами и сгладит беззаконие нашей. Ты ввергнешь в пучину морскую все грехи наши. Ты явишь верность Иакову, милость Аврааму, которую склятвой обещал отцам нашим от дней первых».